Я вижу, все готово. Точно. Как только они покажутся, перережем им путь, хоть бы они целый отряд выслали. Знаешь, я вообще думаю, хороший это план. И охотно тебе помогу. И не то, чтобы мне не хотелось намолотить этих долбочестивцев хоть сколько-то. Просто я не понимаю, почему, раз уж у нас был Доплер, мы ему не велели просто освободить Лютика. Это было бы слишком подозрительно. Менги исчезает, а потом возвращается со шрамом на лице и приказывает освободить Лютика. Ну, может, ты и прав. Присцилла? Что ты здесь делаешь? Какой-то мальчишка принес записку от Дуду. Конвой отправится на рассвете. Можно я останусь с вами? Я не могу дома сидеть. Я так за Лютика беспокоюсь. Не боись, отобьем твоего хахаля. С нами лучше не балуй, лишь бы цел остался... Ох, сука, я бы в рифму сказал, Геральт. Да при даме не положено. Возвращайся в город. Пожалуйста. Я же не буду вам мешать. Ох, Геральт, оставь ты ее в покое. Уступи ей. Видишь, как она смотрит. Как мой Бобик, когда у него был заворот кишок. Ладно, пусть остается. Но при одном условии. Да, знаю. Когда начнется бой, буду держаться подальше. Пока еще ничего не началось. Мы тут еще долго можем сидеть, дождать. Тогда сыграем в гвинт? Да, сыграем.
Это была плохая идея. Ты сама предложила сыграть? Едут! Едут! Вот они! Присцилла, оставайся здесь. Лютик, зараза. Геральт, езжай за ним! Этих оставь нам! Мы не справимся! Зараза, я его потерял. Придется поискать следы. Поехали туда. Отпечатки четкие. Конь был тяжело нагружен. Следы копыт. Этот год на жатву дождя не было. Знакомый запах. Да, ночи Бакалера. Лютик всегда льет на себя духи ведрами. С такого следа не собьешься.
хотел. Думаешь, кто-то распустил язык? Если пиндоль... Конь пал, они не могли уйти далеко. Смерть интересного, пожалуйста. С охотниками на колдуней? Эй, ты! Что тут творится? В чем дело? Это я тебя спрашиваю, в чем дело? Какой-то охотник вломился к нам в хату и выставил нас за дверь. Мы и пернуть не успели. Был с ним другой мужчина, такой чернявый. Ну, был. Болтал без умолку. Точно, Лютик. Охотник завалил дверь изнутри? Есть какой-нибудь другой вход? Вроде есть. Вы вообще от этого охотника хотите избавиться? Правду сказать, так мы хотим от всех от вас избавиться. Ну да ладно. Вот тебе ключ. Заходи сзади, через дверь погреба. Спасибо. А какие у меня гарантии, что ты меня не обманешь? Я пойду туда вместе с тобой. У меня же нет выбора, правда? И без всяких штучек по дороге. Ты же знаешь, я в любой момент могу тебе башку свернуть, как цыпленок. А еще я знаю, что ты этого не сделаешь. За мой труп тебе не заплатят. А за живого, как я и говорил, 100 слитков золота. 100 слитков золота, ни больше, ни меньше. Не будь я Юлиан Альфред Панкац, Виконт де Леттенхоф. Викон. Ну зовут-то тебя Лютиком. Это для секрета. Ты принял очень мудрое решение. Я тебе больше скажу. Сегодня ты сержант, а завтра... Тихо! Я что-то слышу. Нет, нет, только не кляп. Геральт, обязательно надо все испортить. Как раз когда я разработал... Как я рад тебя видеть. Давно тебя не было в Новиграде. А что... Пойдем поговорим снаружи. Присцилла! Что ты здесь делаешь? Ты цел? Я за тебя волновалась. Лютик, балабол ты наш. Мы отправились за вами, а то эта твоя девушка всех так пилила, так пилила. Жалко, вы не видели, как мы уделали этого охотника. Я хотел это сделать совсем иначе, но Геральт... Лютик, я хочу тебя кое о чем спросить. Это важно, поэтому сосредоточься. Где Цири? Цири? Я думал, раз уж ты здесь, а вы не встретились? Я не знаю, где она. Я знаю, что ты пытался ей помочь. Я одного не могу понять, зачем ты обратился к ублюдку-младшему. Никто другой просто не пришел на ум. Будь у меня больше времени, я бы решил это как-нибудь иначе. Но Цири говорила, что за ней гонится дикая охота. В сравнении с этим, ублюдок казался мне совсем не опасным. Но что-то пошло не так. Значит, ты уже обо всем слышал. Я надеюсь, ты не очень злишься? Мой план казался замечательным, покуда мы не начали воплощать его в жизнь. Откуда я мог знать, что Менге охотится на Дуду? Наслышан я о твоем плане, а теперь я хочу знать, что случилось с Цири. Когда ты видел ее в последний раз? Мы были на Храмовом острове, убегали от людей-ублюдка.
Не наше это дело. Все ворота закрыты. Нам надо бежать. Бери коня и Ты за это заплатишь. Рыпаю, как собаку. Давай. Мужик, полегче. придется бросить коней. Уже недалеко. Площадь рванули! За ними! Стража! Стража! Людвиг! Цири! Зараза! Арестовать! Какое приключение! Сначала мы проворачиваем ограбление века, потом спасаемся от охотников. Замечательная история, но хватит с меня этих похвастушек. Пойдем, Золтан. Надо убедить низушков, что они абсолютно ничего не видели. Материала на целый том баллад хватит. И тираж весь разойдется, как свежие булки. А лучшим будет кусок, как стражник перекинул тебя поперек седла, как мешок картошки. Ты заработаешь. Еще посмотрим. Похоже, к старости ты становишься все сварливее. Я просто беспокоюсь. О ком? О Цири? Геральт, верь в нее. Ты хоть представляешь, как она дерется? Девочка сумеет о себе позаботиться, уверяю тебя. В любом случае, ей придется вернуться за Торвачем. С нее же все началось. Ты об этом? О, ты забрал ее ублюдка? Вот Цири обрадуется. Только ублюдок, должно быть, здорово разозлился. Ублюдка нет в живых. Так ты тоже умеешь злиться? Ну, надо сказать, мне его совершенно не жаль. Он заслужил такой конец, как и свое прозвище. А наш общий приятель Сиги Ройвен, его ты тоже навестил? У него все хорошо. Жаль. Он, наверное, на меня обозлился. Цири говорила, что это? И зачем она отправилась с этой штукой к ублюдку? А она пошла к ублюдку, потому что я ее туда отвел. Я мог бы догадаться, что это был твой план. А что? У нее сломалась магическая штуковина, а у ублюдка был доступ к чародеям, которые могли ее починить. Кроме того, ей надо было разобраться со словами проклятия.
далось Цири это проклятие? Она его снять хотела или наложить, не знаешь? Она вообще не хотела о нем говорить. А я не настаивал. Ровно в тот единственный раз, когда это было нужно. Но я почти уверен, что она собиралась его снять. С кого? Или ее саму прокляли? Нет, не думаю. Мне не показалось, что она проклята. Но она ужасно торопилась. Знаешь еще что-нибудь о проклятии? Какие-то детали, подробности? Ну, я знаю текст. Ты шутишь? Нет, проклятие было по-эльфски, и Цири постоянно повторяла его, чтобы не забыть. Звучало оно так. «Вафайль эляйне кайдмиль фолье, гладив дорны айптенайт, бундроитне ияхус». Мне это ничего не говорит. Мне тем более. Холера, этого мало. Цири говорила что-нибудь еще? Она вообще мало говорила. Геральт, она уже не та девчонка, которая носилась по Каэр Морхену. Да, она по-прежнему живая и порывистая. Но она еще упряма и молчалива. Как ты. Точно. Она снова ускользнула, а я был так близко. Она приехала сюда из Велена. Там ей, как я понял, помогли. Может, она вернулась обратно? Сомневаюсь. Я поговорил с тамошним бароном, это он помогал Цири. Он сказал, что она уехала в Новиград искать Йен и меня. А Йен на Скеллиге осматривает следы, которые там, возможно, оставила Цири. Ну так что? Скеллиге? Скеллиге. Кончайте трепаться. Теперь моя очередь говорить с Лютиком. Ну, тогда я следующий в очереди. Идемте-ка обратно в Шалфей и Розмарин. Ну, на сегодня с меня приключений достаточно. Думаю, я вполне заслужил миску жаркого и мягкую кровать. Мы 100 лет не виделись. Может, заглянешь, когда будешь поблизости? Конечно. Думаю, мы увидимся довольно скоро. Ловлю тебя на слове. До свидания. И еще раз спасибо за помощь. Что ему это? Так может обрадуй? Мы того, спасибо тебе сказать хотели. Так что вот, держи-ка подарочек. Портрет иерарха. Как мило. Ой, на самом деле ничего особенного, у нас таких много. Только не говори, откуда он у тебя, ладно? Ладно, бывай. Жди меня, мама, хорошего тролля. На службу призвал нас родовед. Сыночек твой вырос Здесь стоит осмотреться. служить королю, принес обед. Сыночек твой вырос большой и красивый. Служить королю, принес обед.
Командир сказал, удача, если рядом будет труп. Пора бы шкуру спустить.
Здесь стоит осмотреться. Шевелись, плотва. Теперь помедленней. Скотина! Давай, плотва. Потанцуем? Придержи. А твое бледное рыло людей не бесит?
По зенкам его, сукина сына! Попробуй со мной!